Всем привет! Друзья, посмотрите это видео, и возможно потом кто-то захочет своими руками из обычных деревянных брусков сделать шикарный стул для отдыха на природе. Вы на канале Самоделкин Валентин, мы начинаем.
Друзья, если вам понравилось видео, ставьте лайк, оставляйте комментарии и подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новых самоделок. Всем пока!